Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале Камин-Дом, и с вами его ведущий Масис. Сегодня мы находимся в Московской области, в Солнечногорском районе, и нас ждет долгожданный обзор от российского производителя Эко-Камин. Печь Эко-Камин Призматик с плитой и теплообменником. Пожалуй, это первая печь с водяным контуром, которую мы будем обозревать. Пару вводных о самой печи. Именно такую же печь с водяным контуром имеет компания Meta. Модель называется Meta Angara Aqua 12. Но родоначальником этих печей является немецкий производитель Torma. Изначально в мире появилась модель Torma Frankfurt. Она имела немецкие корни, производство было в Германии. В дальнейшем производство переехало в Словакию. Если вы взглянете на эти модели, сходство очевидно. Эко-Камин же, в свою очередь, адаптировал прототип для российского рынка. Помимо прочих функциональных особенностей, главным плюсом его является доступная цена данного продукта. Вот, собственно, мы находимся на объекте, где будем устанавливать печь. Именно это место выбрал заказчик для установки. Перед нами стоит задача установить камин, вывести дымоход через кровлю вертикально вверх, пройти через межэтажное перекрытие. И, конечно же, заизолировать все участки от нагрева и влаги. А теперь давайте приступим к монтажу, а после поговорим о печи. Ну что ж, друзья, печь установлена и готова к работе. Но давайте сперва поговорим о ее характеристиках, а позже разожжем. Характеристики печи. Высота 1010 мм, ширина 710 мм, глубина 565 мм. Вес печи 166 кг. Диаметр дымоходного отверстия 200 мм. Сейчас я вам расскажу, сколько прикольных фишек и опций имеет с виду простая печь.
Давайте по порядку. Начнем, пожалуй, с внешнего вида. Если мы обратим внимание, то дверца имеет 3 стекла. За счет этого мы имеем большое обзорное пространство. Как вы уже заметили, у печи имеется чугунная варочная плита с 2 конфорками. То есть помимо отопителя мы еще получаем возможность готовки. Не просто готовки, а мы можем готовить несколько блюд одновременно за счет большой площади поверхности. Наш призматик изготовлен из конструкционной стали толщиной 4 мм. Топочная камера футирована литьевым шамотом. Это позволяет защитить металл от контакта с огнем, повысить КПД работы камина и, конечно же, увеличить срок службы. Если мы заглянем ниже, то сможем увидеть небольшой компактный дровник для хранения и сушки дров. Я не раз уже говорил о практичности и пользе данной опции, но опять же повторюсь, мы избавляемся от надобности покупать дровницу отдельно от печи. Красоту и эстетику печи дополняет керамическая плитка, которая находится по бокам. Она имеет приятный бежевый оттенок. Помимо всего этого, она скрывает двойной кожух печи, который несет конвекционную роль. Если мы посмотрим на чугунную плиту сверху, то мы сможем увидеть по бокам и сзади отверстия. Воздух подтягивается с дровника снизу, проходит через корпус печи и выдувается через эти отверстия. Тем самым осуществляется функция конвекции. Важная деталь, о которой ранее нам не приходилось говорить, это теплообменник. Теплообменник дает возможность подключения к батареям для того, чтобы развести тепло в смежные помещения, на 2-й этаж и так далее. Но для нашего призматика теплообменник является дополнительной опцией. Фишка в том, что у печи имеется зуб-отбойник. Если мы ставим теплообменник, то этот отбойник снимается и вместо него ставится теплообменник. Либо наоборот, стоит зуб-отбойник, но теплообменник не установлен. Мощность печи составляет 12 кВт, мощность теплообменника 9 кВт. Но если говорить простым языком, то наша печь способна прогреть помещение около 100 квадратных метров, а с добавлением теплообменника до 130 квадратных метров. Наш камин имеет целых 3 регулировки. Первая, она же основная, это регулировка подачи воздуха на горение. Находится в нижней части дверцы. Поскольку призматик является печью колосникового типа горения, он оснащен чугунной колосниковой решеткой, и воздух поступает через зольный ящик и обдувается с нижней части колосника. Принцип работы максимально прост. В открытом положении мы держим задвижку в том случае, когда нам нужно разжечь камин, чтобы он набрал рабочую температуру. Далее закрываем данную задвижку для того, чтобы перевести камин в режим длительного горения. Вторая регулировка – это опция «Чистое стекло». Находится над дверцей. Она обеспечивает чистоту стекла на всех этапах горения камина. Важно помнить, что чистота стекла зависит не только от наличия данной опции, но и от того, какие дрова мы используем и какая тяга у нашей печи. Раз уже заговорили о дровах, то давайте раскроем эту тему до конца. Главным достоинством данной печи является то, что сюда подойдут дрова размером до 50 см. На этом можно считать, что проблема поиска и подбора дров решена. Но важно помнить, что дрова должны быть обязательно сухие, влажностью до 20% и, конечно же, лиственных пород. И, наконец, третья регулировка – это шибер на жесткой тяге. Отмечу также, что шибер здесь чугунный. Шибером пользуются в 2 случаях. Первое. Когда камин не используется, его нужно перевести в закрытое положение, чтобы предотвратить поступление холодного воздуха обратно. Когда же камин используется, то шибером можно пользоваться для того, чтобы регулировать длительность горения и переводить камин в режим максимальной эффективности. Но при этом важно понимать, что если мы перекроем шиберную заслонку, то наше стекло может закоптиться, несмотря на то, что у нас есть опция «Чистое стекло». Наличие встроенного шибера – это однозначно большой плюс. Мы сразу же избавляемся от надобности докупать шибер в качестве элемента дымоходной системы. Что же касается про режим длительного горения, если мы переведем все задвижки в закрытое положение, то на одной закладке дров наш камин сможет проработать до 6 часов.
Друзья, если мы заглянем в топочную камеру, то на задней стенке в шамоте можно увидеть отверстие. Это вторичный дожик. Конечно, он здесь реализован, но с постоянной подачей воздуха, то есть без регулировки. Благодаря этому и вышеперечисленным регулировкам наш камин имеет КПД 80%. Это весьма серьезный показатель для производителя российского бренда. Также, друзья, я бы хотел вам продемонстрировать, как переводить камин в режим длительного горения. В первую очередь мы перекрываем подачу воздуха на горение. Далее мы закрываем шиберную заслонку. Вот. Единственное, в открытом положении мы можем оставить опцию чистое стекло. Если же мы хотим перевести в режим максимальной эффективности, то перекрываем данную задвижку тоже. Но при этом мы пренебрегаем чистотой нашего стекла. Это не значит, что оно закоптится на 100%. Но имейте в виду, что со временем оно потемнеет. И в завершение, друзья, хотелось бы отметить, что Экокамин Prismatic с плитой — это отличное и конкурентное отопительное устройство на российском рынке. Мы с вами вместе увидели его в работе и убедились в его функциональности. Купив его, вы по достоинству сможете оценить все его плюсы. Приобрести камин и получить консультацию по нему вы сможете в наших магазинах, указанных по адресам ниже, либо же по телефону, указанным на нашем сайте. Друзья, наш обзор подошел к концу. Если у вас остались вопросы, не стесняйтесь их задавать в комментариях, мы обязательно на них ответим. А также спешим порадовать вас, что теперь наши ролики будут выходить не только на YouTube, а также на всех видеохостинговых площадках, таких как YouTube, Рутюб, Одноклассники, ВК и Яндекс.Дзен. С вас подписка и лайк, с нас годный контент. С вами был Камин-Дом. Камин-Дом. Здесь говорят правду о каминах. До скорых встреч, друзья!